общем, причина скрипа, я предполагаю, что это вот этот вот зазор, которого нету. Вот здесь. Здесь вот пластик трется друг от друга. Вот здесь вот есть небольшой зазор с этой стороны. И здесь вот тоже все хорошо. Вот, а вот здесь вот пластик прям вплотную стоит. И поэтому мышь скрипит.